Здравствуйте, я Жафарова Юлия, ученица четвертого Б класса, гвардейского мука. Помним, как все начиналось. Когда мне исполнилось 7 лет, мама отвела меня в дом офицеров на кружок бисероплетения. Ирина Владиславовна так все интересно рассказывала и объясняла, что я на каждое занятие не просто шла, а бежала. Началось бисероплетение. Вот мои работы. Столом Юлечка проводит не менее двух часов в день. Подбирает нитки, делает расчеты и в итоге выводит изображения на рисунки. Уже третий год неожиданно для себя Юля увлеклась вышивкой. Прежде чем заняться вышивкой и сероплетением, Юля перебрала немало увлечений. Юлечка занималась музыкой, танцами, рисованием, но в итоге остановилась на вышивке, на вышибке и бисероплетении, отбросив в сторону все предрассудки и стереотипы. При желании дети могут выполнить ту работу, которую делают взрослые. И я считаю, что вышика для меня это как успокоение души. Сегодня в доме Джафаревых собрано более десятка работ, и она уверена, что эта работа далеко не последняя. Но превратить квартиру в музей она и не рискует. Работа находит новое пристанище в домах, в друзей, родных и близких. На начало самое интересное впереди.